компании чудесной за этим столом вы знаете было удивительно когда мы начинали только говорить о народном кандидате речь на самом деле шла о том чтобы найти хотя бы одного максимум двух людей которые бы выдвинула громада непосредственно а не политические партии или какие-то денежные мешки боссы которые до сих пор к сожалению держат всю украину но этот проект быстро был принят людьми э, и разрастался по всей Украине. Сегодня уже у нас после прошедшего отбора есть 11 кандидатов из шести э, областей города Киева. И отбор продолжается. На прошлую неделю 82 человека были, э, заявились к нам э, участвовать на платформе «Народный кандидат» под э, теми идеями, которые мы задекларировали. Но, к сожалению, большинство из них это были бывшие депутаты, работники различных министерств, люди, связанные э, с коррупционными различными схемами и так далее, которые пытаются сейчас хоть куда-то, извините за слово, влезть для того, чтобы остаться у корыта, остаться у кормушки. Поэтому из заявленных 82 человек осталось 8, за последние дни добавилось еще 3, и сейчас идет проверка всех документов еще трех людей. Мы рассчитываем, что на платформе народный кандидат будет идти около 20 самовысуванцев мажоритарщиков Мы уверены, что каждый из этих людей, которые есть действительно авторитетными людьми в своей области, в своем районе, в своем регионе, каждый из этих людей может рассчитывать на победу. При этом, к сожалению, мы понимаем, что все те же самые схемы, которые были и раньше при прежней власти, я имею в виду предвыборные схемы, схемы, как считают голоса, кто считает, к сожалению, они все сохранились. И так называемые в кавычках новая, как я называю, новая старая власть идет по тому же пути, по которому шли их предшественники во время всех выборов. Поэтому наша цель на сегодняшний день найти наших э, людей, которые являются, которые разделяют наши взгляды. Наша программа коротка, но она достаточно радикальна э, с хорошей точки зрения. Не путать, пожалуйста, с радикалом, так сказать, господином Лешко. Наша программа дает возможность каждому человеку оценить, он разделяет эти точки зрения или идет своей дорогой, а не просто рассказать о том, что мы хотим сделать во всем мире мир. Это позволяет нам достаточно четко выделить тех людей, на платформе которой наши кандидаты и будущие будут идти на выборы в местные советы, на выборы в следующую Верховную Раду. И я абсолютно убежден, что даже примерно 20 кандидатов смогут в общей сложности, мы рассчитываем во время избирательной кампании, э, подписать около 400 тысяч человек от лица к лицу, которые разделяют наши идеи. То есть мы на открытой платформе создаем тот базис людей которые действительно хотят изменений в этой стране и полностью разделяют те взгляды, о которых говорят люди. Потому что программа писалась не вчера, в течение нескольких лет, когда мы из разных регионов спрашивали мнение людей, и эти ответы были суммированы, прошли определенную экспертную оценку. У нас есть очень строгие правила. Каждый кандидат должен собрать на своем округе 500 подписей минимум и предоставить нам для проверки, для того, чтобы мы могли знать, что он не просто хочет зайти на какой-то округ, а люди действительно хотят поддержать его на этом округе. Наши кандидаты ⁇ это не богатые люди, это средний класс, будут идти с минимальными средствами, но тем не менее даже эти средства позволят заявить о том, что в этой системе в которой на сегодняшний день есть политические две группировки. Одна группировка это Фирташа Левочкина, и вторая группировка это Пана Коломойского. Потому что если вы посмотрите внимательно на списки, на партии, которые идут, в принципе их все можно разделить вот на эти две колонны. Мы предлагаем людям совершенно новое. Поддержите вашего народного кандидата, соберите средства на его кампанию. Каждый кандидат будет заключать нотариальный договор со своей громадой, в своем выборчем округе, для того, чтобы заявить всем, что те обещания, которые он делает, и эти обещания привязаны к четким конкретным датам, он действительно будет исполнять э, в своей работе народным депутатом, будет, когда он станет народным депутатом. Исходя из этого, у нас есть все основания думать, что платформа ⁇ Народный кандидат ⁇ на сегодняшний день является не просто некой выборочной, такой выбор, платформой для выбора, а является уже неким движением, которое охватило всю Украину. Здесь среди нас находятся уже те люди, которые будут идти кандидатами в мажоритарных округах. Те, которые, в принципе, уже всю процедуру прошли отбора. Это те люди, которых знает на сегодняшний день практически вся Украина из-за их активной гражданской позиции до Майдана, во время Майдана, после Майдана. Это те люди, которые не пошли на уговоры и не продали свое имя различным политическим партиям, как, к сожалению, сейчас это происходит в Украине, а решили остаться вместе с народом и идут как народный кандидат. Поэтому я хотел бы передать слово одному из наших кандидатов, Вадиму Кадачикову, который будет баллотироваться на 225 округе, это Голосеевский район города Киева абсолютно правильно сказал, 225 округ, это город Пойду Пойдем по Голосеевскому району, приписано именно к 225. Ну, хотелось бы начать с простых вещей. 23 года независимости дали нам 13 выборных программ, не точнее, не 12 выборных программ, а 12 выборов. 13. 13 раз каждый из нас ставил галочку, вкладывал какие-то надежды в том, что вот сейчас придет этот новый добрый дядя и сделает для нас рай на земле. Украина это та страна, которая достойна быть раем, потому что у нас есть, в принципе, все для этого. У нас есть своя нефть, у нас есть свой газ, у нас есть свое золото. И самое лучшее, что у нас есть, это люди. Люди, которые терпеливые, люди, которые трудолюбивые, люди, которые сознательные, грамотные и умные. Но почему-то все эти 13 раз наши надежды не оправдались. И, в принципе, объяснение этого есть, и достаточно простое. В последнее время политика стала, не политика, политика стала обычным бизнесом. И 99% людей идут в политику не для того, чтобы что-то сделать для народа. Идут в политику просто для того, чтобы отбить свои бабки, которые они вложили в свою предвыборную программу. Покупают голоса, рассказывают о том, как хорошо будет жить, когда они придут к власти. И в конце концов, в принципе, можно сделать вывод о том, что спасение утопающих – дело рук самих утопающих. К сожалению или к счастью, славяне не придумают дурных пословиц, и эта пословица как раз таки наглядно отражает то состояние политикума, в котором мы сейчас живем. Поэтому, когда я узнал по форме народный кандидат, я решил к ней присоединиться по одной простой причине. Я никогда не воровал, я не умею этого делать и не собираюсь этого делать, во-первых. Во-вторых, я сам русскоязычный, русскоговорящий, я вырос, родился в городе Севастополе, но при этом у меня есть своя собственная страна. Эта страна называется Украина. И я иду в политику с одной целью помочь людям реализовать свои желания, свое видение процесса. И те вещи, которые они собираются в дальнейшем ну, сделать для самих себя. Не дойдитесь на политиков, никогда никто из них не будет для вас ничего делать. Потому что ну, политики в данный момент это не те люди, которые будут о вас заботиться. Самый простой вариант это действительно прийти и сделать все самим для самих себя. И мне очень хочется надеяться на то, что когда-нибудь мы все-таки утром проснемся может быть, приехав в какую-то другую страну, каждый из нас может с гордостью сказать, я украинец, я живу в Украине, я горжусь тем, что у меня есть эта страна, и я делал все для того, чтобы в этой стране каждому из нас жилось хорошо. <как> Дмитрий Павличенко. Да, я всех приветствую, рад вас видеть. Мне также громада выдвинула в кандидаты в народные депутаты в Верховную Раду, и я принял это решение потому что кому как не мне, который знает эту систему изнутри, который прошел все круги ада, идти туда с пониманием того, что мы все нуждаемся в защите. Я иду с одной целью, чтобы защитить всех вас от той страшной карательной системы и машины, которая до сих пор существует. И за 23 года она не поменяла, а наоборот еще деформировалась и приобрела ужасный характер. Я иду с одной целью, чтобы защитить не просто простых граждан, а средний малый бизнес, поднять экономику страны, потому что сегодня экономика страны вся работает на олигархах. Я считаю, что эти вещи недопустимы. И я э, поддерживаю э, в, в мысли ребят, которые собрали здесь то, что э, народный кандидат это сегодня новый формат власти. И мы идем власть серьезно и надолго. И мы поднимем страну, страну, отстановим от... от Отстоим ее независимость в тех рубежах, в которых она находится. Поэтому я призываю всех включиться в эту программу. Я призываю всех поддержать, идти вместе с нами, потому что тут именно здесь собралась та, не просто элита, а цвет нации, которые 23, 23 года пытались уничтожить. И я также поддерживаю программе, что надо собирать все нам средства, чтобы реализовать нашу программу. Спасибо за внимание. Хотелось бы сказать, что у нас, кроме того, что на сегодняшний день к народной платформе присоединяются да, гражданские активисты и общественные лидеры из регионов, из разных регионов Украины. Также мы прекрасно понимаем, что сейчас страна находится фактически в состоянии войны с Россией и с террористическими организациями, которые на сегодняшний день на территории Донецкой и Луганской области ведут военные действия против Украины. Соответственно, да, мы также хотели бы говорить и о том, что мы в рядах народных кандидатов в дальнейшем и в ближайшем будущем даже, я бы сказал, видим тех людей, которые на сегодняшний день защищают интересы нашей страны, с оружием в руках защищают каждого украинца и его семью. И, соответственно, мы видим, что на площадке народный кандидат мы очень хотели, чтобы присоединились, да руководителей, командиры батальонов, взводов, полков, род. Я думаю, что им народ доверяет в своих регионах и готов будет их поддержать для того, чтобы составить реальную конкуренцию тем прогнившим старым чиновникам, которые чиновникам, политиканам, которые снова рвутся к власти посредством покупки избирательных округов, покупки избирателей. Я очень надеюсь на это. В связи с этим, да, я бы представлял, да, Владимир Сергеевич Юрченко, генерал-полковник, участника боевых действий, как одного из тех людей, которые символизируют как раз нашу армию да, и тех людей, которых мы приглашаем для присоединения к нашей площадке и идти под, вместе с нами. Добрый день. Юрченко Владимир Сергеевич, участник боевых действий в Афганистане так по жизни получилось, что я очень военный человек, это мне пришло по наследству от моих родителей, которые познакомились на фронтах Великой Отечественной войны, и с молоком матери я впитал любовь к родине, к армии и все, что связано с защитой нашей Родины. Вот. После развала Советского Союза в 1992 году я с группой офицеров десантников, спецназовцев, по приглашению тогдашнего министра обороны, генерал Полковника Морозова, приехали в Киев и предложили свою структуру создать корпус быстрого реагирования. Потому что мы знали и просчитали, что иметь многомиллионную армию молодому развивающемуся государству не под силу. Министр обороны нас поддержал, мы нашлись как мы их называли пламенные перекрашенные генералы которые вложили в уши Кравчуку, первому президенту Украины который эту идею задробил и начал поломерно уничтожать вооруженные силы Украины как он уничтожал экономику как разбазаривал земли как продал Черноморский флот торговый и пассажирский мы на всех уровнях пытались доказать целесообразность создания данной структуры, но, увы, все пошло мимо нас. 23 года незалежности показали, что у нас территории есть, президенты были и присутствуют, но некому защищать наши государства еще в говорили, армия нужна для парада, воюет весь народ. Так оно, в принципе, и получилось. На парадах красивые, бравые ребята собирались со всей Украины. Торжественным маршем проходили мимо трибуны, им аплодировали. За прохождение награждали орденами, медалями, прислали очередные воинские звания. А на поверхность оказался полный кшин. Наполеон сказал, не хотите кормить свою армию, будете кормить чужую. Все это знают. У нас очень богатое государство. Но почему-то власть в Украине принадлежит узаконенным формированиям. Это так называемые политические партии, олигархи, которые разделили Украину на сферу влияния. 23 года наш народ набили, Ставили на колени Но украинцы такая нация, что его не сломать И когда начались события в Крыму и на Востоке То народ сам поднялся Политики боялись сдать оружие Что получается на данный момент И котел в Очень много погибших я говорил Высоцкий, настоящих буйных мало, вот и нету вожаков. Наши бездарные руководители назначают из-за блюда те, которые могут щелкать каблуками. Даже министр обороны Геритей, бывший сотрудник правоохранительных органов, не имеющий военного образования, обещал парад устроить в Севастополе. Извините, уже сентябрь месяц. Незалежность прошла. Тенны залежность. Гибнут наши люди. С момента продолжения зависимости на территории Украины находилось 35 высших, уникальнейших военно-учебных заведений. В течение трех лет вся, все военное образование, которое на порядок было выше западного, было уничтожено. Благодаря первому президенту Украины Камчаткинскому. Все недра переданы в, руках, в руки олигархов. И сейчас мы видим губернатор Днепропетровской области олигарх, его приспешник губернатор Одесской области, Долецкий губернатор Донецкой области Тарута. Что дальше? Я думаю, пора ему вложить конец. И ежели мы пройдем, а я в этом уверен, у каждой жизненной позиции выстроенная, за 23 года разоложености. У нас есть сферое вещество. Здоровье позволяет. Мы должны прийти в Верховную Раду и показать, что пора начинать с чистого листа. Спасибо большое. За последние несколько дней 17-й канал. Я очень хочу поблагодарить Жанна Новосельцева за то, что нам помогли и помогают сейчас да, в организации информационного поля, в сотрудничестве с информационным полем Украины, плюс в освещении многих процессов, которые связаны с предвыборной программой и платформой «Народный кандидат». Я бы хотел передать вам слово. Добрый день. Данный проект нас заинтересовал по ряду причин. Прежде всего... Ну, я думаю, что вряд ли кто-то найдется, кто будет против того, чтобы недра земли распределялись равномерно между жителями этой земли. И вряд ли кто-то из наших смелых и отважных политиков предложит что-то на кшталт вот этой материальной доверенности, о которой говорят ребята. То есть каждый кандидат, становясь депутатом, дает обещание, материально заверенное, и если он его не выполняет, то он отказывается от своего кресла, и при этом как бы это все в правовом поле. Вот. Мы со своей стороны берем на себя освещение данного процесса по выявлению кандидатов и проведению их в парламент. При этом мы хотим это делать немножко тоже со своим ноу-хау. То есть мы выделим по часу времени на каждого кандидата, но мы не будем рассказывать о том, какой он хороший, просто поставив его возле стенки и послушав его доблестные ответы, мы хотим э, дело, мы хотим действовать, и поэтому мы будем просить, чтобы каждый кандидат в этот час вложил э, действие, то есть показал пример, сделал хорошее дело. Если у нас 213 да, 213 мажоритарщиков. то есть, соответственно, даже пройдут они или не пройдут, но это будет 213 хороших дел запечатленных на камеру. Вот. Поэтому, я думаю, процесс будет увлекательным, полезным, и э, так как идея хорошая, возможно, сейчас мы в процессе обдумывания, может быть, и сами к вам присоединимся. Ваши лица, да? То есть есть варианты, да? Есть готовые лица, которые готовы присоединиться к нашей народной Первое, вам спасибо большое. Мы уже говорили много раз, много раз говорили о том, что все выборы, о которых говорил Вадим и другие участники конференции, действительно подходят под одним лозунгом. У нас есть мешок денег, у нас есть, извините за жаргон, некая крыша. Мы уже пытались там устроить келиш-мелиш, как говорят в народе, ВВК, ЦВК, ДВК и так далее. Мы готовы кому-то гречку, кому-то что-то еще. И у всех практически, если вы зайдете на сайт ЦВК и посмотрите программы, они написаны под копирку. Увеличить зарплаты учителям, работникам медицины. По миллиону будут получать наши солдаты в армии. Все дороги укатаем в асфальт за один год. То есть шикарные слова, которые просто невозможно исполнить никак в той ситуации, в которую они, проходя Верховную Раду, создают потом в Украине. Исходя из этого, мы всего лишь выбрали несколько основных пунктов. Сегодня Украине мешают те, кто ворует ресурсы. То есть это наша надра, это энергетика, которая должна принадлежать людям, народу. И весь народ должен быть владельцами, совладельцами и, соответственно, получать определенную прибыль. Но никак не нескольким э, людям. Мы четко заявляем, что мы идем против э, той банковской системы, которая существует сейчас в Украине. Потому что те проценты, которые сейчас... Э, дают на кредиты, это проценты, которые заставляют людей просто-напросто, ну, еле-еле выживать. Я на прошлой неделе встречался с банкирами из Швейцарии, они мне заявили, открыто, говорят, Андрей, мы не понимаем, что творится у вас, мы в Швейцарии можем привлекать деньги меньше, чем под один процент, сегодня в мире деньги не стоят ничего, дословная цитата, это очень крупный банк. Мы говорим, что мы выступаем против э, той тех налогов, которые существуют сейчас, против той налоговой системы, количество людей, работающих там. Мы выступаем против чиновников, которые э, крадут бюджет. Естественно, мы говорим о судьях, прокурорах милиции, о тех людях, которые должны быть выбраны людьми, они а просто назначены сверху. И вот эти основные пункты полностью расписаны пошагово, что мы можем сделать, в какой плоскости. Мы объясняем людям, что мы не просто заявляем, мы говорим о том, что этот договор, который подписываем с каждым избирателем, который внимательно читает, который может добавить то, что он считает нужным в этот договор. И каждый наш кандидат непосредственно лицом к лицу, от сердца к сердцу, может с каждым человеком поговорить и выявить тех прихильников, которые действительно разделяют эти взгляды. И повторюсь, у нас та программа, она небольшая, которая прошла экспертные оценки, прошли экспертные оценки в различных сообществах. Мы уже запустили некоторые механизмы по Украине в разных регионах. Мы можем гарантировать, что она рабочая. Нужны только люди в Верховной Раде, которые готовы это все исполнить. Поэтому мы абсолютно убеждены, что каждый человек, который пойдет на мажоритарном округе, сможет найти на своем округе как минимум 20-25 тысяч своих прихильников, тех людей, которые разделяют это, как минимум. Эта практика уже у нас существовала, и у нас действительно есть такие люди уже и в других регионах. Поэтому, в отличие от всех, мы не обещаем какой-то заоблачной каких-то там благ. Мы говорим о том, вместе с датами, что мы какому числу должны сделать, заявить и начать это все делать. Дальше, у нас есть нотариальная заява от кандидата. Каждый кандидат на камеру, и я надеюсь, что ребята из 17 канала нам помогут, каждый кандидат вместе с нотариусом будет подписывать заяву из, со своим округом о том, что он обязуется делать. Каждый кандидат на камеру будет записывать слова, обещания, если угодно, клятвы, что если он это не выполняет, он складывает в себя полномочия народного депутата. Мы этот архив, естественно, будем сохранять. И, естественно, если не дай бог этот кандидат, все мы люди, человеки, как говорятся, но я верю, что у нас собраны действительно моральные люди. Если человек будет поддаваться на какие-то соблазны, мы постоянно будем напоминать вот об этом. Этого человека выбрал народ. Все это мы делаем, повторюсь, как общественники, как активисты, на базе платформы «Народный кандидат», Потому что недавно мы сделали срез в Одесской области, этот срез показал 85% населения не хотят голосовать за мажоритарщиков от партий. Люди не верят партиям. Только 15% сказали, мы проголосуем за партийных мажоритарщиков, а 85% те, кто собрались идти на выборы в Одесской области, они говорят, мы будем выбирать из э, самовысуванцев. Я думаю, это примерные цифры, которые могут охарактеризовать сейчас всю Украину. Поэтому закончу простой фразой, обращаясь ко всем, есть платформа, платформа ⁇ Народный кандидат ⁇ она объединяет вот таких вот людей, и эти люди будут идти от народа, и я уверен, будут работать для народа. Ну, Я бы хотел зачитать наше обращение от нашего координационного совета, в который входит э, группа э, профессиональных специалистов в области проведения выборов, э, обращение к народу Украины и э, к будущим кандидатам. Э, Дорогие украинцы, патриоты, активисты и простые жители из всех уголочков нашей единой и прекрасной Украины, от Ужгорода до Луганска, от Ялты до Чернигова. Мы отчетливо видим и понимаем, что процесс ближайших парламентских выборов не ориентирован на изменение ситуации в Украине в пользу гражданского общества. Списки партий, в том числе тех, которые должны быть очищенными от запятнавших себя коррупцией чиновников и депутатов, пестрят разнообразием конфликтных и неоднозначных лиц, Демократические силы запутались в поиске оптимального сочетания формата сотрудничества и не смогли до сегодняшнего дня найти взаимовыгодное решение для объединения усилий и создания победной конструкции на внеочередных парламентских выборах. Они фактически свалились на сегодняшний день до кулуарных методов ведения переговоров и формирования партийных списков. Некоторые политики, за которыми готова была пойти активная гражданская часть общества, уже одной ногой в спорных политических проектах. Единственный правильный путь в нынешней ситуации ⁇ это мажоритарные беспартийные народные кандидаты. Еще раз хочу уточнить. Мажоритарные беспартийные народные кандидаты, которых выдвигает местная община. В связи с этим мы заявляем, нашей профессиональной командой инициирована и создана выборная платформа для организации выборного процесса мажоритарщиков, самовыдвиженцев от народа по всей Украине, достойных представителей местных общин, профессионалов, патриотов которые не запачканы в политике и являются активными общественными лидерами и гражданскими активистами, которые готовы менять действующую систему власти и методы управления, которые готовы реализовать изменения и реформы, которые разделяют наши ценности и принципы, которые могут ответственно и словом и делом подтвердить ⁇ Я патриот Украины ⁇ Технология предвыборной кампании для кандидатов разработана в соответствии со всеми украинскими и международными законами о представительской демократии и местном самоуправлении. Мы готовы услышать ваши предложения по тем кандидатурам, которым вы доверяете, и готовы делегировать им право представлять гражданское общество для борьбы на мажоритарных округах. Мы, мы готовы помочь каждому мажоритарщику самовыдвиженцу в процессе подготовки, проведения и защиты результатов волеизвления украинского избирателя на неочередных парламентских выборах 26 октября 2014 года. Наши цели не допустить бывших во власть привести к победе на мажоритарных округах новых общественных лидеров, не запачканных политикой, коррупцией, связями с олигархическими структурами. Совместными усилиями победить на мажоритарных округах у представителей олигархов и у чиновников, которые депутатский мандат, необходим только для неприкосновенности и уклонения от ответственности за разграбление бюджета страны на протяжении 23 лет. Поэтому лозунг сегодняшнего дня должен быть един для всех украинцев. И для борьбы с врагом внутренним, и для борьбы с врагом внешним. Патриоты Украины, объединяйтесь. Координационный совет предвыборной платформы «Народный кандидат». Спасибо. Ну, чью -чью я? Потому что, я думаю, таких больше найдется. <рисминдзе> <рисминдзе> да, мы понимаем, мы действительно понимаем, что, как говорил один вождь советского народа, главное, кто считает. На самом деле... Если человек, который собирает 500 подписей на своем округе в поддержку, у нас это одно из первых условий.